Всем привет! Смотрим расклад. Стучит, гремит, чем сердце успокоится. Стучит известие от человека, с которым вы можете находиться на расстоянии. Между вами граница. Эмоциональные привязки. Ангел-хранитель вас оберегает. Стучит то, что вы любимая, любимый. Гремит. Тишина. Вы в своих духовных истинах разбираетесь. Находите гармонию с самим собой. Учитесь. Пытаетесь бороться с жизненными трудностями, уходить от неприятностей, от нечестных, неискренних людей. Вы можете изучать тайное знание или чему-то обучаться, посвятить себя работе, своим интересам, хобби. Так. И с человеком, с которым вы находитесь на расстоянии, вы осознаете, что здесь нечестные игры за вашей спиной происходят, что вас пытаются посадить в ограничения. И чем сердце успокоится? Чем сердце успокоится? Ну, после осознания, после депрессии, после болезни. Это может быть не физическая болезнь, а духовная, после каких-то переживаний, после искушений. Чем вы успокоитесь? После осознания, что вы с вашим любимым разные, что вы учите друг друга в этих отношениях, осознаете, что вы можете по-разному смотреть на жизнь, у вас могут быть разные интересы, и чем вы успокоитесь. Вы сами себя можете утешать, у вас освобождение, вы разберетесь в проблемах, осознаете какую-то духовную истину, вас ждет любовь после заморозки. Мечтать будете. Успокойтесь своей надеждой, семьей. Можете отправиться в дорогу. Это может быть дальняя дорога. Чем вы успокоитесь? Успокойтесь движением вперед. Вы не будете сидеть на месте, вы будете развиваться, ставить цели. Вижу цель, не вижу препятствий. И у вас будет счастливая семья, когда вы будете довольны собой. Благодарю за внимание.